Ребята, я всех приветствую вас на своем канале. Канал называется Парковка. Меня зовут Влад. Ребят, всем пламенный привет. Ребят, сегодняшняя тема видеоролика ТО 3,45 тысяч километров автомобиль прошел. Скажу, покажу накладную, сколько чего будет стоить и что входило в данную стоимость. Обслуживаться буду официального дилера. Единственный у меня есть недочет по звукам из подкапотного пространства. По моим ощущениям, это что-то с подвеской, то есть на мелких неровностях звук. Ну, сейчас я проедусь и покажу. Просто вообще нереально. Там что-то как будто, блядь, что-то отвалится. Так, внешне я вроде посмотрел, там рычаги подергал, но нужно автомобиль вешать, чтобы точно уже понять, что это стучит. И даже когда едешь по ровному асфальту, руль лево-право делаешь, звук. Ну, сейчас я это покажу. Ладно, поехали. Ну вот, просто катимся, давайте лево-право. Вот, не знаю, слышно было, не слышно. Сейчас еще давайте проедемся с вами по неровности. Посмотрим, что будет там. Вообще этот звук до этого тоже, знаете, как бы присутствовал. Ну, это, мне кажется, стучала подушка. Подушку, когда я смазывал, в принципе, этот звук пропадал. Сейчас, ну и так, когда двигатель трясешь, да. Подушку я периодически иногда смазываю. Это уже точно не подушка. Вот здесь вот слышали. Ну, сейчас давайте, сейчас дорогу похуже найду и включусь. Ну, ребята, посмотрел, я видел, да, в принципе, прислушаться, там слышно. Ну, через камеру не так сильно передается. Вообще в реале прям звук намного громче. Ладно, поедем к дилеру, посмотрим, что он нам скажет. А еще перед этим, вообще я хотел поехать на диагностику 2 недели назад. Звук уже заколебал этот. Позвонил, на что они мне сказали, если это гарантийный случай, то типа будет бесплатный осмотр ходовой части. Если не гарантийный, то тогда 500 рублей стоит диагностика по ходовой части. Спросил, если по гарантии, как производится вообще ремонт туда-сюда. Они сказали, АвтоВАЗ сейчас молчит с этой пандемии, и неизвестно, когда будет осуществлен ремонт. Типа, ну вы приедете. Ну, короче, сейчас я вам все расскажу, что да как. Ладно, поехали. Так, ребят, все, прошел я ТО. Не знаю, наверное, это последний раз, наверное, я буду у официального дилера проходить ТО. Следующее, наверное, ТО буду сам. Ну, ладно, там видно будет, загадывать не буду. Общая стоимость составила у меня 7881 рубль. Все перечислять не буду, просто кому интересно, ну вот на стоп нажмите. Вот какие были включены работы, стоимость ихняя. И на вот материалы какие ушли. То есть две суммы прибавляем, а то в предыдущем, помню, когда ты ТО-2 делал, мне там многие писали, что ты говоришь одну сумму, а накладной другая сумма. Ну просто две суммы нужно сложить, и у нас выходит с вами вот тоже, в принципе, можете посмотреть, кому интересно. Теперь по поводу стуков. Стук с правой стороны — это стойка стабилизатора. Цена ремонта, стоимость запчасти 800 рублей, но она у меня еще проходит по гарантии до 50 тысяч стойки. Да, стойки стабилизаторов, не втулки, а стойки стабилизаторов. До 50 тысяч это гарантийный случай. Но сказали, что ждать до 45 дней. Я не стал там спрашивать, почему так долго, не стал заморачиваться. Если 5 тысяч, если накатаю за этот месяц, потому что у меня тут будут дальние поездки на следующей неделе.
Ну, тогда сам поменяю в паре тогда уже две. И, может быть, даже не оригинальные поставлю. Там смотрел, кто-то от Kia Rio смотрит. Кстати, кто менял, поделитесь мнением, от каких, если не заводских, может быть, кто-то ставил другого производителя, который, потому что, мне кажется, 50 тысяч совсем мало. Ну, хотя на первых Вестах вообще я слышал, смотрел и видео, и читал, что у многих бывало и на 5 тысяч, на 10 тысяч стойки стабилизатора выходили из строя. Стук очень, честно говоря, неприятный. Прям такой. По следующему обслуживанию, ну, не знаю, буду обслуживаться, нет, но, скорее всего, может быть и нет. Потому что что-то цены такие, ну, получается, 8 тысяч. Блин, самому это все сделать можно было, только стоимость масла и фильтров. Потому что тут ценники, замена фильтра 150 рублей, какие-то смазки. Если раньше, тут накладной написано, там вот смазка, та-та-та-та, если раньше в смазке что-то хоть было помазано, они петли смазали, вот раз смазали. В этот раз петли сухие все, аккумулятор, там ничего не смазано. Раньше, если было написано эти смазочные материалы, там 2 вида, по-моему, так были и петли, там под капотным пространством они кое-что смазывают. В этот раз ничего там смазано не было, накладной, там, конечно, не сильно много, что-то 80-60 рублей, ну, как-то, зачем так делать, хрен его знает. Ну, а так, в принципе, так-то там, это Азия Авто, так-то нормально, ценник просто. Ну, вот так, ребят, до новых встреч, до новых видюх. Видюхи, повторяюсь, выходят у меня редко, по мере возможности. На канал забрасывать я не собираюсь. Всем крепкого здоровья, хорошего настроения. Ребят, все, всем пока-пока. Не забудьте, пожалуйста, кто, если правда менял эти вот стойки стабилизаторов, написать. И мне будет интересно и полезно. Ну и другим зрителям тоже будет полезно посмотреть, почитать, кто менял и на какие менял, и какие, может быть, там нюансы какие-то у кого-то были. Все, ребят, всем до встречи, пока-пока.